Вот так у нас все метет. Газели не откопал, оставил лопату, еду за своими, потому что вон люди меня ждут. Вот так вот в деревнях здесь просто трындец. Вот люди идут, машины практически не едут, едут только вот такие безумцы, как я. Вот такой трындец творится. Вот наши катастрофы, бедствия вот до такой степени. Сейчас помогу ребятам откопать машины. Вот смотрите, насколько здесь. Сейчас все помогу. Вот видите, сколько снега по пояс. Видимость практически нулевая, 50-70 метров. Дороги вообще не чищенные. Машин в кюветах очень много. Сейчас в обратном пути поможем дальше. Сейчас еду свои, чтобы не мерзли. Вот такой снегопад. Есть просто снеговодные машины. Расскажи, сколько наколол. Че? Снимаю. Сколько получилось? Холодно очень, мороз, ветер. Молодец. Осталось чуть-чуть. Николай Георгиевич, как всегда, за мясом. Да, кололи дрова, докололи, слава богу. А теперь надо быстро, шустро приготовить шашлычок к этому делу нам. У нас, как всегда, будут большими кусками. Сиротскими. Сиротскими, да. Все правильно, по-другому вообще никак. А что за мяско? Это свиная шейка. Угу. Не маринованное мясо, Не то есть... маринованная, да, но вот живой, вот с прослойками, это именно шейка. Свиная шейка. Кто в мясе понимает, Ой, красота какая. тот знает. Мы тут сымаем. Шампура щас... нашли, есть. Все. Так что я могу уже это ставить. Понял, сейчас все сделаем. Артем Андреевич с бутербродом. Ну, да. Так, ладно. Мы сегодня все голодные, злые. Потому что мы застряли, нас все ждали 2 часа. Вчера газельку, сегодня нашу машину. Да. Каждый день кого-то выкапываем. Ну да. Вот просто вот такими сиротскими кусками. Передаю Коле мясо. Так, вот у нас даже не солил, не перчил. Сейчас покажу, дальше объясню, как это все делается. По-дикому, по-быстрому. Думал вообще пожарить козла, но козел будет в следующий раз. Сейчас будет у нас просто шашлычок по-быстрому, а потом пожарим козла. Короче, на месте мы сейчас солить, перчить будем, да? Да, сейчас мы уже вот здесь на месте. Сейчас угли, как они есть. Давай я туда пройду.
нас просто здесь очень сильный ветер, угли быстро остывают. Поэтому вот не дождались, пока они все головешки прогорели. Что, я надеюсь, у тебя в телефон не задувает ничего. Это, как всегда, по-дикому, без правил. Потому что если ждать, чтобы угли, все, вот весь костер моментально остывает. Потому что, ну, у нас ураган был. Вчера даже света у нас не было. Поэтому придется в таких условиях делать. Все жарить, потому что все сгорает, все очень быстро. Ну, пока угли не остыли, вот еще от головешек Да, потом да. пойдет. Вчера хотели шашлыки готовить. Да, вчера был такой, блин, снегопад. Это словами не передать. Так что будем делать как придется. Да. Ну, сегодня солнце, однако ветер сильный. Можно чуть-чуть допускается вот так делать. Иногда, Это зачем? когда жир загорается. Самый вкусный шашлык в такую погоду получается. Да. Вчера бы вкуснее, конечно, был, но мы не смогли выйти на улицу. Вчера никто не вышел на улицу, даже я вчера думал начать дрова колоть, но извините. Раз шашлыки не приготовили, какие дрова? Сил нет. Это совсем по-дикому. Ладно, надо, пока отключусь, руки замерзли. Так, надо подставить. Корректно будет. Так, вот сейчас, когда первый раз у нас все, и чтобы не горело, обильно солим, и у нас угли даже не будут гореть от соли. Вот обильно просто солим сразу же, и пламя больше у нас не будет. Сейчас остальное, все, что посыпется на угли, это очень хорошо, угли не будут гореть. Вот теперь можно жарить аккуратно, свободно. Сейчас перевернем, с обратной стороны тоже подсолим, и все будет шикарно. Да его уже есть можно. Горячий, не сырой. Горячее. Ну, отлично. Подгорает маленько с краешку. Ну, с краю там открытый огонь, он всегда будет. Ну, ничего страшного, сейчас у нас все будет. Полем. И расскажу свой еще один секрет, что я всегда, когда вот так по-дикому делаю, мне нравится еще, я выжимаю один лимончик, и он соль, как бы, я не знаю, как сказать, стабилизирует, или как он там, если там чуть где-то что-то пересоленное, она получается как раз то, что надо. И если бы запахи передавались на камеру, было вообще бомба. В других условиях у нас не получается готовить. Что вот иногда там пламя получается, потому что угли моментально на улице большой минус. Вот нам принесли еще скумбрию. И сегодня вот я доколол все дрова. Конечно, под конец еще и Артем Андреевич с Иваном помогли, но слава богу, все сделали. Вот 2 лимона, они тоже пойдут к нам на шашлычок. Вот у нас, да, не прожаренные 2. А там у нас фольги скумбрии. Холодно, пипец. Ну что, мы не удержались, маленько попробовали шашлык.
Мы уже один шампур уже съели. На этом этапе очень сложно жариться, потому что если все делать как правильно, у нас все гаснет. На таком этапе я лимон выжимаю на мяско. У нас вот с той стороны подгорел чуть-чуть, потому что он был как раз с стороны огня. Но это ничего страшного, у нас есть люди, которые любят с угольком. Да. Это не в моих правилах, но по-другому тут, поверьте, никак. Потому что... Ты знаешь, сколько людей смотрят и думают, блин, мне бы сейчас тоже пойти куда-нибудь в лес и шашлыка приготовить? Знаю. Нереально холодно. Ветер, смотри, как береза. Покажи, береза, как качается. Ну, хоть солнышко светит, нету снега. Поэтому и угли раздуваются очень сильно и загорается. И тут уже правила, которые обычно работают, они здесь не работают. Не отсвечивает дисплей на твоем телефоне, Коль, поэтому если у тебя головы не будет, так что ну, ничего страшного, я думаю, да? Главное, голос, чтобы записался. Да. Вот это все у нас вот так шкварчит. Вкусно пахнет. Скумбрия тоже уже там у нас все в процессе. Так, вот так мы все это делаем. И, конечно, дегустируем кусочек за ваше здоровье. Как же без этого? Без этого же, конечно же, никак. Вот он вот такой сочный. Нереально вкусно. Всем приятного аппетита, как обычно. Слов нету. Правда, суховатое, надо выпить, но никто не наливает. Сейчас в доме все будет. Ладно, все, уже, наверное, домой идти надо. Да, все, сейчас пойдем домой, уже холодно. Нереально вкусно. Я тут просто с двух Да, телефонов. Да, вкусно очень. Я знаю, да. Сейчас я просто оставлю камеру и пойду тоже поем. Все, давайте, пока-пока. выключаюсь. Я реально там плохо видно через этот. Вот у нас такой шашлычок получился. Голубцы, помидорки. Вау, какой шашлык!